Hello, here is Wrong Group. We are a multinational corporation specializing in the catering and hospitality industry with over 15 years experience. For all your restaurant needs, in our channel, many solutions for you. Follow us now. Комплект обеденного стола и стульев Liz Nest из дуба. Для незабываемого ужина красивой посуды и обеденного стола недостаточно. Необходимо также иметь привлекательный и удобный обеденный стол и стулья. Этот деревянный обеденный стол и стулья от Nest изготовлены из дуба, который отличается устойчивостью, прочностью и свежим природным ветром, создающим ощущение, что вы находитесь в большом лесу. Материал из каучукового дерева имеет хорошую текстуру, красивую фактуру, ровную текстуру, хорошую износостойкость и твердость. Особенно подходит для столешниц. И этот набор был профессионально высушен и сохранен. Поэтому его нелегко расколоть в сухих районах на севере. И вам не придется беспокоиться о влажности во влажных районах на юге. Комплект обеденного стола и стульев из массива дерева South Nest. Простой и атмосферный дизайн. Упавший и щедрый стиль. Элегантные тона. Тонкая текстура. Массив дерева сестры больше показывают значение возвращения к основам. В столовой ощущается оригинальная атмосфера дерева. Кажется, что дом превращается в природный, лесной элемент, теплый. Так что люди хотят сесть, чтобы комфортно отдохнуть. Столешница изготовлена из цельной древесины твердых пород. Влажность древесины контролируется в пределах 8%. Что адаптировано к сухому северному климату и влажному южному климату, эффективно предотвращая растрескивание и деформацию и влажность. Обеденные стулья изготовлены по технологии врезной и десятиугольной конструкции. Прочный и стабильный корпус. Выдерживает вес тела 800 фунтов или более. Качественные структурные проблемы в использовании. Бесплатная пожизненная замена. Импортный обеденный стол Нанна из правого дубового массива. Этот обеденный стол от Нанна изготовлен из североамериканского импортированного экстра белого дуба. Каждая деталь прошла отбор. Восстановите художественное очарование 100% чистого массива дерева и представьте естественную текстуру беленого дуба. Весь обеденный стол сделан из чистого дуба тонкой работы. Со столешницей толщиной 2,8 метра и квадратными ножками 8,8 см, прочный и крепкий, надежный и долговечный. Все углы тщательно скошены и отполированы вручную, что делает их более изысканными и деликатными в деталях, а также более гуманными и безопасными в использовании. Обеденный стол и стулья УОПа с телескопической функцией из импортного массива дерева. Эта коллекция столов и стульев берет за основу дизайн и соответствует современным домам. От типичного традиционного европейского стиля его отличает художественная ценность, которая исходит от простых линий. Плавные линии дизайна и гнутое дерево дополняют друг друга. Одновременно простые и ловкие, подчеркивая изысканность. Цвет черного ореха. Спокойный и интроспективный. Естественный и дружелюбный. Создает ощущение элегантности, простоты и приземленности. Я – великолепный разделитель. If you are interested in our videos, remember to follow us. Wrong Group, more than 4,500 restaurants choice. We will keep surprising you. See you.